Офигеть, вот это моща. Совсем недавно днем было яркое солнце и чистое небо. Но прогноз был. Грозы, дождь и молния. Вообще. Лупят как из ведра. Как пожарники в кино по острову. Офигеть. Гром и молния небезпечно, опасно снимать на телефон. Не повторять за орешком. Предупреждаю. Рискую. Телефон притягивает молнию. А воздух озоновый, да, так. Успел с рыбалки смыться буквально за час. И подушку забрал с балкона. Очень важно. Который постирал сегодня. Да, красотень можно наблюдать, но лупит конкретно. Дожди были, прошли, но вот опять что ли. А завтра легкая атлетика. А сегодня еще бегал на стадионе. Всем счастливо, дорогие. Пока не намокать. Офигеть. Сейчас война.